Конец стирки. Стиральная машина Bosch. CS 3D Winch. Wario Perfect. Просто хотел такое что-нибудь другое, вот такое. Конец стирки. Вот и все. Закончится стирка. И теперь вообще-то на другого даже вид на камеры. Вот. Ну даже. Ну хотя. Просто хотел вот это снимать. Все, готово. Надо это переключить на отжим. Так, все. На отжим переключить надо. Включим. И включаем на отжим. Да. Где отжим? Нашел? Да. Молодец. Надо переключать. Так, начинаем. И это. Ну как-то хотя. И это хотя, но подходит для этот. Так. Это в магните. Так. Так. Это 10 минута. 10 минута. Вот. Самое.
Вот. Какой-то колеса. Какой-то колесики. Колесики. Какой-то сильно колесики. Я не снимаю, а потом... Вот. Вот тебе. И снимаю. И хотя стрим... Вот конец отжима. Надо это сколько там температура. Ну, с 18, что ли.
Чего, завтра чаепитие будет? Ну да. А сегодня пиццы не будет. Пиццы не будет. Пиццы не будет? Нет. Чай, печенье будет? Да. Конфеты? Нет. Это просто какая-то. Чего просто какая-то? Все, конец стирки.